Здравствуйте! С вами технический обзор от лаборатории Астроскоп и я, Виктор Леонидов. Думаю, многие из вас хотели бы иметь у себя простой и недорогой бинокль или монокуляр, который позволит не только насладиться природой, выезжая на отдых, но и проводить ежедневные наблюдения за окружающим миром. При этом аппарат должен быть надежным и непритязательным в обращении. Если это так, то приглашаем вас ознакомиться с биноклем компании Delta Optical модели Entry 10×50. Бинокль поставляется упакованным в красивой картонной коробке. Отмечу, что она двойная, что гарантирует дополнительную надежность доставки. Внутри коробки находится сумка из кожзаменителя, обшитая внутри мягким полиэстером. Закрывается она на липучку, хотя в полной мере назвать сумкой ее нельзя, так как для ношения в руке или на плече она не приспособлена. Наплечный ремешок к ней, увы, не предусмотрен. В сумке в комплекте с биноклем также идет шейный ремешок, который изготовлен из прочного полиэстера шириной в 26 мм и салфетка для протирки оптики. Однако замечу, что материал ремешка довольно жесткий и при длительном ношении возможны дискомфортные ощущения. Теперь перейдем к биноклю. В основу корпуса положен прочный поликарбонат. Снаружи бинокль обрезинен черным гладким покрытием, что предотвратит его выскальзывание из ваших рук и защитит от дождя и снега. Его вес составляет 840 грамм, что очень даже немного для биноклей такого класса. При полной его длине в 20 см центр его тяжести приходится на середину. Отмечу, что сверху и снизу бинокля есть удобные углубления для пальцев. Объективы и окуляры бинокля защищены пластиковыми крышечками. Однако замечу, что крышечки не имеют креплений к корпусу и шейному ремешку и весьма легко могут быть сняты. Поэтому при использовании следует проявлять особое внимание, чтобы случайно их не потерять. Как и большинство биноклей, данная модель оснащена гнездом крепления штативного L-адаптера, который позволит вести наблюдение со штатива. Бинокль выполнен по схеме Porra, и доступ к гнезду осуществляется очень легко. На центральной оси, соединяющей тубусы бинокля, имеется обрезиненное фокусировочное колесико диаметром 32 мм. Фокусировка мягкая и не жесткая. Даже ребенок вполне справится с этой задачей. Для справедливости отмечу, что люфтов этот узел не имеет. Заявленная минимальная дистанция фокусировки 10 метров, но я определил ее примерно на треть меньше, что является очень хорошим показателем. Кроме фокусировки, предусмотрена возможность коррекции диоптрий под индивидуальные особенности зрения с помощью правого окуляра. Диапазон ее довольно широк, от -5 до +5 диоптрий. Межзрачковое расстояние у данной модели регулируется от 60 до 70 мм. Диаметры объективов, как вы уже догадались, составляют 50 мм, покрыты зеленоватым посветляющим покрытием типа FMC. Окуляры с глазными линзами выполнены по широкоугольной схеме. Просветлены они аналогичным способом. Вынос зрачка или максимальное удаление от глаза составляет 12 мм и обеспечит достаточную комфортность наблюдений, в том числе и для людей, носящих очки. На окулярах имеются нескладные наглазники высотой 6 мм. Размер выхлопного зрачка бинокля 5 мм. Форма зрачка почти идеально круглой формы. Изображение, даваемое биноклем, натуральное и яркое. Цветопередача сочная и не имеет отклонений в цветовых оттенках. Край поля зрения хороший, с едва заметной темной полоской по краю. Бинокль хорошо отъюстирован и дает качественное поле изображения в районе 70%. Хроматизм присутствует, его проявления заметны не только по краю поля зрения, но и в центре поля, на границах не сильно контрастных объектов. Имеется незначительная подушкообразная дисторсия. Бинокль обеспечивает поле зрения, которое составляет 114 метров на километр. Край поля зрения ограничен кривизной, а также небольшим астигматизмом. В вечернее время бинокль показал себя хорошо, однако все же чувствуется недостаток светосилы и резкости на больших расстояниях.
Итак, этот бинокль пригоден для использования в любых погодных условиях и прекрасно подходит для семейного отдыха. Отмечу, что заявленная светосила и сумеречное число позволяет вести наблюдение и в небольшие сумерки. Однако выходной зрачок в 5 мм тяготеет к использованию бинокля все же именно в светлое время, а не для ночных и астрономических наблюдений. Отмечу то, что при таком диаметре объектива бинокль обладает хорошей эргономикой и найдет свое место у вас в сумке при поездке в отпуск или на природу. А учитывая его стоимость, позволит вам иметь довольно сильного и надежного помощника для ваших глаз. С вами был технический обзор от лаборатории Астроскоп. До скорой встречи в нашем магазине.